Здравствуйте! В эфире Пудра-шоу, и мы, ее ведущие, Елена Соломина, Юлия Коленда, Элла Аграновская и я, Женя Волохонская. И, как обычно, за кадром нас слушает мужчина, и на этот раз это известный российский актер Виктор Логинов. А говорить мы сегодня с вами, девочки, будем о больном и о насущном. Ну, кому как. Говорить мы будем о деньгах. Или о деньгах. Опять же, кто как привык. Деньги, власть, слава. Считается, что это 3 кита успешного человека. Ну, мне лично вот так вот кажется, да, что те, кто говорят, что деньги не главное, немножечко лукавят. Потому что быть несчастным на собственной яхте, к примеру, гораздо приятнее, чем быть несчастным в убитой хрущевке. Другое дело, как деньги меняют человека. И меняют ли вообще? Что не меняют. Никакие деньги не способны изменить человека. Человека вообще ничего не способны изменить. Какой есть, такой есть. Другое дело, что он может проявиться в какой-то момент при каких-то обстоятельствах, под воздействием каких-то определенных вещей, например, денег. Ну, я никогда не верила в то, что человек может измениться под влиянием денег. Никогда. И жизнь моя, не короткая, показала, что так оно и есть. Если ты сволочь отпетая, то... Если тебя нет, не ты конкретно, да. Если ты сволочь отпетая, то, конечно, чем богаче, тем у тебя больше шансов проявить это качество. Но все равно ты продолжаешь оставаться отпетой сволочью. Ну что ж, я дурак отказываться от денег? Конечно, нет. А мы вообще о какой сумме говорим? О большой. А какой суммы тебе надо вот для счастья? Дело в том, ну, я скажу так, что если мы говорим о больших деньгах, мы даже, может быть, себе не... Вот я не могу себе представить большую сумму, которая есть у меня. Ну, если я только выиграю в лотерею. Пусть будет просто. Ну, вот это, правда, очень интересно. Вот с какой суммы ты становишься сволочью, да? То есть, ну, вот ты, вот, да, Юля? А может быть, Юля добрая. А может быть. А мы не знаем, потому что я тоже считаю, Юлечка, извини, сейчас я тебе дам сказать. Вот просто мне пришла в голову мысль, я ее сейчас озвучу. Она не становится сволочью. Все увидят, что она сволочь. Деньги или их отсутствие – это катализатор, потому что пока ты в безденежье, может быть, твои какие-то темные черты твоей личности, темные черты, они не настолько очевидны для окружающих. Деньги позволяют нам манипулировать. У меня были моменты, когда я понимал, что я не стою тех денег, которые мне платят. У нас был разбалованный шоу-бизнес, артисты, музыканты, которые выходят с песнями и получают бешеный гонорар. Ты смотришь, а за что? Читали сейчас, кстати, Пелевина последнюю книжку? «Тайный вид на гору Фудзи». Маленький спойлер, без подробностей, но, в общем, суть истории это такова, что там очень богатые люди, у которых есть яхты, виллы и все остальное, вот максимум, что можно представить, они перестали чувствовать радость от жизни. Они не могут. Их простые радости вообще, у них нету их просто-напросто. И там предлагается им такая услуга, что почувствовать что-то такое, что, в общем, их вернет к этому, да? Поэтому у богатых есть свои, так сказать... Ну, собственно говоря, ребята, ну, а у Стругацких то же самое, извините, Элла, сейчас, хищные вещи века, да, общество, где настало всеобщее благополучие, да, и все ищут себе этого адреналинчику, да, где бы им еще заторчать и поторчаться. Извините, пожалуйста. Вот вы, девочка, все литература до литературы. Да, самая распространенная болезнь олигархов, ну, реально существующая, какие у нас, какие есть, такие есть. Депрессия. Это откуда? От нехватки чего? Вот, монах, который продал свой Феррари, эта книга, я помню, ходила лет 10 назад, прям по рукам все ее читали. Там тоже история такая, что все было, ну все надоело, и вот он открывает себя заново, он меняется. Он жену себе новую находит. Ну там вообще жизнь меняется, философия. Жену не найдешь, считай не олигарх. Если вот послушать действительно богатых людей, они действительно в стрессе живут. Это ужас просто. Вот я сейчас расплачусь. Мне этого не надо, правда, я не хочу быть богатой. Ты хочешь в хижине? Нет, подождите. А как? Юля, а как ты ходишь? И без денег же тоже никак. Нет, бунгало. Юлька, налетели вороны. Большие, вот правда, я к этому, наверное, пришла вот буквально недавно. Я вижу людей, у которых были большие деньги, и которые
извините, расплачиваются за, это так назовем, расплачиваются здоровьем, несчастными детьми, которые у них. То есть я не понимаю, но эта схема работает. Юленька, почему? Юленька, Лучше чуть-чуть моя... Слушайте. Вот подождите, вы меня спросили, я вам сказала. Да? Лучше действительно журавль, вернее, синица в руках, Журавль чем в руках. журавль в Нормально, небе. Журавль в руках. Юль, просто у нас у всех... Что такое деньги, да? Конечно. Извини, пожалуйста, Юль, я еще раз... Я предполагаю, Юль, что и у тебя много завистников. И завидуют, между прочим, и твоему Ну и определенному хрен с ними, какой-то пусть материальному завидуют. благополучию. Юля, деньги решают, Юля. Понимаешь, в чем дело? Конечно, Как бы там я ни не было, спорю. девочки, мы живем в своих квартирах, и даже некоторые из них в домах. Мы катаемся все на нормальных машинах. Ребята, камон! Девочки, Слушайте, но мы на самом деле... Мы чего же- здесь сидим? Мы деньги зарабатываем. Нам все время говорят, вот здесь собрались тут эти Люки. Люльки, да. Деньги зарабатываем. Ну, какие деньги, я тебя Ой, умоляю. Я же поведу эти деньги. Женя. А как мне я одна вот- сказала, извините, Да, пожалуйста. опять извините, слово не дает сказать Не дает, вообще. не дает. Извините, Элла, можно я скажу? Это Ну, очень больная говори. история. А я там буду молчать вообще. Нет, ну давайте Мы- кто-нибудь уже что-нибудь скажет, в конце концов. Давайте, я скажу, я потом буду мириться с Эллой и заткнусь. Да, мы не надолго. ссорились. Мне еще и лучше. Значит, мне часто говорят, я слышу, ну тебе повезло, ну, конечно, такая работа, сидит там, языком чешет, да, на мешки ворочает, да. а работала бы на Элькотеке. Слушайте, да, я, наверное, почему-то не хочу никого обидеть, на нем не работаю. Я вообще-то училась 8 лет, да, в универе, в магистратуре потом, да, то есть что-то делала, что-то проходила какой-то путь определенный. То есть мне бывает очень обидно, когда тебя обесценивают и принижают твои какие-то достоинства, говорят, тебе просто повезло, нифига мне не повезло. Как вот, не повезло. Вы теперь можете читать Гёте в подлиннике, Шиллера. Могу, да, теперь Ну, могу, да. не повезло. Я не могу читать Шиллера в подлиннике. Я его читаю тоже в не могу, переводе. да. Но мне кажется, что, честно говоря, вот я дошла, может быть, до того состояния или сознания, или возраста, возможно, что когда человек вот начинает себя обесценивать, мне хочется прижать его к своей пышной груди, ха-ха-ха, и плакать вот навзрыд, потому что это несчастный человек. Но на самом деле люди так делают исключительно потому, что у них что-то, глубоко внутри не так, они несчастны, они хотят тебя обесценить, потому что, почему-то они чувствуют, вот видят тебя и думают... Давайте их пожалеем теперь, да, Вот давайте меня их пожалеем. пожалейте. девочки. Я Вот давайте когда жалеть Эллу, читаю да, слова давайте. криптовалюта, блокчейн, и это Чувствую биткоин, вот я чувствую себя абсолютно обесцененной. Я не понимаю, что это такое. А все говорят, биткоин, блокчейн. Вы знаете, что это такое? Биткоин? Я знаю, я не знаю, что это такое. Я тоже много это слышу и даже делала несколько интервью на эту тему и не разобралась до конца, потому что это какая-то Возможно, я странная пыталась. тема. Но я знаю людей, которые закладывают свои дома для того, чтобы вот играть с этими новыми попрыгушками финансовыми, и знаю, что Успешно? многие из них, в общем, потерпели крушение на этой почве. Все равно все как приходит, оно так и уходит. Если ты не понимаешь сложности заработанных денег, то ты не понимаешь их ценности. Где этот предел? Вот понимаете, Предел чему? предел вот этого желания больше, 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 Да нет больше. этого предела. Девочки, вот я не знаю, где предел. А с другой стороны, вот я сейчас вспомнила, а вот нас воспитывали же как? Вот, мы все воспитывались в условиях всеобщего равенства и братства, в стране, которой больше сейчас нет, да? И нас же учили, деньги не главное. Главное быть честным, главное быть порядочным. И вот Хорошо учили. Хорошо Я не учили, вижу правильно. противопоставления Я считаю, в этих хорошо. понятиях. Я не вижу. Знаешь, богатый Женя, человек да. вполне может быть порядочным. Конечно. А бедняк вполне может быть Ребята, непорядочным. эта тема сейчас, ребята, девчата, эта Девчата. тема сейчас, которая идет, вот мы как-то на эту тему тоже рассуждали, когда детям за работу дома помоешь окно, получишь денежку, уберешь, вынесешь мусор, получишь денежку. Вот для меня, правда, это совершенно, это вот как раз идет неправильный, то есть я так своего ребенка не воспитывала и воспитывать не буду. Я считаю, что это неправильно, что все стали за деньги. Меня воспитали, вот мое поколение, воспитали, я считаю, правильно. Да, есть какие-то слабые места, да, но у нас все время была ответственность. Вот это, может быть, ужасная
и в то же самое время тяжелая ответственность за свои поступки, за своих родных и близких, потому что вот это «эх, гуляем сегодня, а завтра непонятно что», это тоже проблема. Ну ты за всех не говори. Многие, кто воспитывался в советское время, извини меня, стали пьяницами, ничто им не помешало стать бандитами и валютными проститутками в 90-е. Понимаешь, и принимать наркотики. И их тоже учили честности, равенству, братству, они их повязывали пионерский галстук. Дорвались, ребята, вот грохнулся железный занавес, и все, понеслась душа в рай. То есть на противоречие, мне кажется. Так, а где слабое место, я что-то не понимаю. Слабое место, мне кажется, и есть в этом противоречии, что тебя вроде бы учат одному, но жизнь тебя нередко бьет по носу и показывает: а нет, честный, сиди на месте, порядочный, на тебя тапком по башке. Бывает так? Бывает, Юля. Бывает. И потом, как бы нас не учили, вот сейчас тоже же очень модная тема толерантности и всего остального. Давайте мы не будем никого осуждать и прочее, но все равно каждый человек получает по своим каким-то способностям, да, результат. Кто-то вкладывается, зарабатывает деньги, а кто-то не вкладывается и хочет почему-то зарабатывать такие же деньги. И вот здесь вопрос: а почему ты так хочешь? А что ты сделал для этого? Да? Ты хотя бы встал с дивана, купил тот лотерейный билет, чтобы хоть каким-то образом повысить свое материальное благополучие? Нет. Нет, с одной стороны, безусловно, есть определенная категория людей, все знаем эту старую поговорку: под лежачий камень вода не течет, но я все-таки склонна сделать оговорку, ребята, на обстоятельства. Все-таки, еще раз, мы иногда оказываемся не у дел не потому, что мы были неактивны. Да, другое дело в том, что если человек уже активный по жизни, он что-то делает, чтобы выбраться из этой ситуации, как в той притче, когда лягушка взбивала лапами молоко, хотела выбраться из этого чана молочного, и взбила его таки, и выбралась, да? У активного человека, по жизни активного человека, гораздо больше шансов вознестись к империям бабла. К империям бабла, интересно. Мне это напоминает диалог хомячков, крутящих колесо. Вот они крутят свое колесо, говорят: зачем мы его крутим? Ну, кто нам говорит, что мы должны крутить это колесо? Я не могу крутить, это неправильно. Вот тогда раньше мы не крутили колеса, нам жили веселее. Здесь, понимаешь, мне кажется, ошибка в том, что активный человек, вот нет ничего ужаснее, на мой взгляд. Вот есть такие типы людей, категории, которые в нас вызывают симпатию и антипатию. Вот у меня антипатию очень глубокую вызывают очень активные, инициативные идиоты. Понимаешь, и когда вот человек просто не понимает, что здесь взбивать не надо, что здесь не молоко, вода, ничего не взобьешь. Здесь нужно развивать свои прыгательные навыки, например, да, то есть надо работать в другом направлении, поэтому активность иногда не дает результата, просто потому что ты не там активничаешь. Бьешься не в то место. Юля? Я всю жизнь зарабатывала деньги. И я скажу, те люди, которые рядом были со мной, вот правда, я не говорю, что я многого достигла, но я заработала сама. Почему? Потому что я никогда не надеялась на родственников, на кого-то там, тетю, дядю, не ждала наследства. Вот сейчас меня, правда, сейчас, знаете, взорвусь, потому что сейчас пошла такая волна, да простят меня люди более старшего поколения, которые могут уйти из жизни в любой момент, а их, елки-палки, родственники, родные и дети сидят и ждут, когда эти уйдут из жизни, чтобы получить это себе и распоряжаться. Ой, ну это ужасно. Понимаете, да, вот о чем. Же все время в прессе есть люди на костях, делят да, имущество. Здесь деньги. При том, что одни работают, если они сидят и ждут, вот то они говорю, такие. Одни работают, а другие все время ждут, что им кто-то должен. На блюдечке с голубой каемочкой. Человек, склад человеческого характера, души, я не знаю, эмоционального строя. Вот один наш строй на то, чтобы работать и зарабатывать, другой на то, чтобы дождаться наследства. Деньги причем. А как же? А ради чего? Эллочка, милая. А ради высоких ценностей. Конечно. Вот, значит, здесь Элла сказала одно хорошее слово – душа. Да? Так вот. Эти деньги, вот мне еще раз кажется, да, они показывают, есть в нас эта душа, ну, извините, по-другому не могу сформулировать, или ее нету, пустышка ты. Общество, к сожалению, сейчас живет по несколько другим стереотипам. Это не общество стремления, это общество потребления. Вот человек, вот он был молодым человеком, женился, работал, зарабатывал своим трудом. Ну, так получилось, да, взлетел, получилось у него зарабатывать. Что он делает первым делом? Жену меняет. Ребята, меняет того человека, который прошел с ним тот самый путь от лейтенанта до генерала, да?
Вот и все. То есть это, для меня это сразу маркер, понимаете? Потому что мы смотрим, и если... Я не хочу говорить про наших олигархов, у нас нету тут никаких олигархов, это смешно вообще говорить. Но если мы посмотрим на людей с достатком выше среднего, у них намного выше среднего. Намного выше среднего. У них у всех молодые жены. Правда. Ну, я не знаю, здесь можно говорить вообще о мужской природе, понимаете, и о женской в том числе. Почему-то мужчины действительно могут выбирать себе женщину, которые, знаете, протезы красоты вот они себе поставили во всех местах. По отдельности все очень красиво, а вместе как-то все равно не смотрится. И мужчины с ними позируют, как с дорогой машиной там, да? То есть для них это тоже какая-то представительская функция, как у нашего президента. Но женщина на эту функцию согласна. Согласна, и до тех пор, пока женщина согласна быть функцией, она будет функцией. И таких девушек будут менять как перчатки. Вот одна постарела на 5 лет, берем следующую. Слушай, я не думаю, что эта жена была согласна быть функцией. Понимаешь, она не виновата в том, что она постарела. Мы стареем. Так или иначе. И сколько жена, ты себе сюда золотых нитей не вставь, все равно тебя торчать будет. Извините, пожалуйста. И жена, здесь я не спорю, даже бросили жену. Я не про девочек. А сидел бы ты такой плюгавый Вася и работал бы в своем ЖЭКе, да фиг бы ты от своей Зинаиды Маргаритовны. Интересная жена у него. Зинаида Ивановна ушел бы и сидел бы и довольствовался бы со своим зинком. А деньги ты получил, все. Зина твоя тебя больше не устраивает. Ну, бывает такое. А вот знаете... Слушай, на самом деле, смотри, если семья, да, вот у меня очень много замужних подруг, которые там по 20 лет замужем, и мужчин, которые по 20 лет женаты, они все друг от друга периодически устают. Им нужно прилагать усилия для того, чтобы сохранять отношения, чтобы придать какую-то новизну. И, в принципе, если у человека нету денег, да, то он все равно тоже хочет поменять, наверное, жену. Ну, просто у него нету вот возможности, понимаешь? Ну, просто человек в любом случае... Овно! Извините, пожалуйста, просто эти деньги, они с женщиной то же самое происходит. У меня есть примеры, когда женщина развивает, например, свой бизнес, и муж, за которого она выходила замуж, ей больше не интересен. У нее свой мир, у нее там свои ценности, у нее другое общение. И она хочет чего-то более интересного, яркого, то, что соответствует ее жизни здесь и сейчас. А ее муж был, допустим, слесарем, и вот со своими шутками-прибаутками казарменными он там и сидит. И ей больше с ним не интересно. Она что, не имеет права с ним развестись? Имеет. Все имеют право. Она поднялась и ушла. Слушайте, ребята, а мне так кажется, мы все какая-то сволота такая получаемся, да? Вот понимаешь, Жень, да? Мы, конечно, сволота. Нет, сволота, только я хочу сказать, что когда я читала книжки про Рублевку и смотрела сериалы про Рублевку, я никогда не могла себе вообразить, что это пройдет через мою жизнь. Вот такая же история. Я не думала, как кино. Вот просто, не через мою личную, но через мою. Когда супружеская пара вместе поднималась, с нуля, все, в 30 лет прожили, счастливы были, и вдруг все меняется, потому что появляется молодая спутница, или как ее хрен назвать, швабра, короче. Она жила худро. Швабра, она жила худро. Человека как будто подменили. Я думаю, кино. Во-первых, а вот интересно, а чем это объяснить? Вот, Юлечка, что ты думаешь? Хищницы вокруг всегда. А мужики-то что? Я объясняю только одним. Вот я объясняю только одним. Дома течет нормальная, размеренная бытовая жизнь. Дети, один вырос, другой еще не до конца вырос. Жена, все приличная, одета хорошо, любит, дом в порядке, 4 этажа. Скучно, значит? Нет. А что? Появляется существо. И начинает ему вкладывать в голову, что его в доме не ценят. Потому что он такой необыкновенный, он такой, он такой раз такой. Жень, истории много. Она тебя не ценит. А вот ты не понимаешь своего ребенка. Ну как она появляется? На пустом месте ни одно существо не может появиться. Даже тараканы приходят на оставшиеся хлебные крошки. Я вспомнила рассказ одной своей знакомой прекраснейшей. Она работает в сфере красоты. И у нее есть тоже сестра, которая тоже работает в сфере красоты. И тут один у нас миллионер средней руки как раз развелся. И они узнали, что он идет на дискотеку в ночной клуб. И они, значит, обе такие полуразведенные, думают, пойдем поохотимся. Приходит в этот клуб, говорит, все накрасились, напомадились в лучшем своем виде. Сразу, да. Приходит в этот ночной клуб, говорит, а он сидит, как забитый тигр, вдавился в какой-то диван, и вокруг него
акулы, все кишат, просто. Она говорит, мы пройти даже к нему не смогли, потому что уже более активные. И те, кто пораньше пришел, девушки, они просто от него не отступают. Вокруг него такой круговорот, представляете? А представляете, если мужик вот действительно с мозгами, да, и вот это понимает, а вот эти бабы, все не просто любят меня, потому что я хороший, потому что я добрый, потому что я честный, потому что я умный, харизматичный, какой угодно, а потому что они знают, сколько у меня денег. Представляете, вот умному, богатому, обеспеченному, окей, мужику, каково жить-то с этим? А самое смешное, когда так думает небогатый мужик. Когда мужчина получает свою среднюю зарплату, условно, 1500 евро, вот на данный момент, допустим, да, и думает... Она хочет от меня денег. Ну, каких денег? Да, хочет от меня... Она хочет на мне нажиться. Она меркантильная. Поэтому я и цветы не куплю, в ресторан не свожу, и никакой поездки и в отпуске не видать и так далее. И он думает, что на нем хотят нажиться. Самый страшный яд – это лесть. Но вот я не знаю людей, ну, я не знаю, может быть, они есть, которые бы не поддались на вот эти льстивые речи. И вот у человека в голове все смещается, сознание плывет, взгляд замутняется, ну и вот в итоге. Слушайте, ну он почему-то же слушает вот конкретно эту женщину. Ему что, до этого никто не льстил, что ли? Вот, ну, почему-то А вот, девочки, вот еще такая штука, не только деньги, слава. Да, вот слава, вот если, ну, деньги-то, конечно, тоже есть, ну, да, возьмем, например, деятели культуры, да, опять же, искусства. Артисты, да, тех же самых в широком артистов, смысле. В широком смысле, слава, это ведь тоже наживка, за которой вот охотятся все вот эти вот. Да? Да, я прожила такую страшную жизнь в этом плане. Что случилось? Элла, что мы еще не знаем? Да, что нет, страшную жизнь, потому что всю жизнь брала у них интервью, я не знаю, сколько лет, 30, 35, 40. Я их видеть больше не могу. С их славой и деньгами, и хрен знает чем. Слушайте, про деньги я ничего не знаю. На самом деле, вот касательно интервью, тоже брала интервью у многих венценосных артистов, и могу сказать, что на самом деле, чем круче артист, тем меньше у него вот этих вот проявлений звездности, вот мне кажется, тем меньше он демонстрирует свою классической славу. музыки он должен быть. Нет, не обязательно. А мне кажется, еще раз, мы возвращаемся к тому же самому, неважно, это человек-артист или нет. Если кто угодно, деятель искусства, артист, если нету в нем вот этой погони всей, она не всплывет, и никакая слава, никакое богатство его не испортит, и он останется человеком. Я тебе скажу, что погонь есть в каждом из нас, в тебе, во мне, в Элле, в Юле, во всех абсолютно есть погонь. Ну, просто ее процент этой погони, вот понимаешь, он у всех разный. Он может снижаться все-таки и повышаться. В зависимости от... В зависимости от всего чего угодно, от твоего воспитания, от денег, от их отсутствия и так далее. Бедные люди тоже бывают подлыми. Эту погонь надо, естественно, просто эту погонь надо уметь в себе топтать. На то мы и люди высшей организации. Топтать погонь эту на корню в себе. Каждый. Это большой вопрос. Ну, сижу, осмысливаю погонь свою. Да, ребята, давайте, пока мы думаем про нашу Элла, ну мы уж точно не святые. Ребята, давайте гостя позовем. Давайте. Мы обсуждаем. Итак, встречаем Виктор Логинов. Ой, по-моему, меня назвали. А я не пойду. Здравствуйте, дамы, добрый день. Рад вас видеть. Здравствуйте. Здравствуйте. Ой, здравствуйте. Ой, спасибо. С честью сажусь в это кресло. Да. Присаживайтесь, Надеюсь, пожалуйста. это не электрический стул. Нет, это очень удобное кресло. Вы следили вот за нашей дискуссией. Я надеюсь, вам не было совсем скучно прямо? Нет, было интересно, но в некоторых моментах я с вами в чем-то был не согласен, потому что, что касается вот общей тенденции тратить деньги, то вы все равно как бы по верхам ее-то хватаете, не погружаясь в глубину. Вот, давайте углубимся. По-моему, Юль говорила о том, что все мы родились в стране, которой сейчас уже нет, и у нас были другие цели и задачи. У нас самое главное, что у нас было, стремление стать лучше. Мы все двигались к тому, что мы когда-нибудь построим коммунизм, общество, где с каждого по возможностям, каждому по требованиям по его будет дано, что всем будем равны, равнее равных абсолютно. И у всех было стремление
стремление стать максимально лучше, отдать максимально возможное своей стране, своим родителям, близким, перевести стариков через дорогу, собрать макулатуру, собрать металлолом. У нас был вопрос не в деньгах. Деньги имели значение. Но все понимали прекрасно, что главное – это построить вот это вот общество. По крайней мере, эта пропагандистская машина работала, и с детства все это вклинилось в голову. Когда все это закончилось, пришло общество потребления, капитализм. Купи. У тебя есть, у тебя плохое. Купи лучше. У тебя плохие ботинки. Купи себе лучше. У тебя есть джинсы, они плохие джинсы. Купи лучше. Так это хорошо или плохо? Как это общество. Мы здесь винтики, мы шестеренки. Мы живем в этом обществе, и нас заставляют каждый раз обновлять гардероб, машину, жизнь, дом, еду. Но шестеренками мы были и в том обществе, просто это была другая роль. Другой механизм. Другой механизм, понимаете? Мы стремились немножко к другому. Здесь тоже высасывались силы наши эмоциональные. Мы все продукты эмоциональной вселенной, то есть все, что мы производим, это эмоции. Этим отличаемся, собственно говоря, от животных. Мы переживаем, думаем, развиваемся, фантазируем, плачем, смеемся и так далее. А вы богатый человек? Да, у меня 4 детей. От одной жены? Нет. Это интересно. Вы, уходя от одной жены к другой, трусы и паспорт, все, что я брал с собой всегда. Вы ее оставляли как бы без ни кола, ни двора? Нет, почему? Я оставлял недвижимость, которую на тот момент мы приобретали. И последний раз это же случилось. Вот, повезло. Огромная квартира в центре Москвы, я уходил спокойно. И я считаю, что каждый мужчина, уверен, стоящий на ногах, он может себе и купить, и создать свой мир. Потому что, конечно, когда рядом с мужчиной правильная женщина, и они совпадают в стремлении в одном движении, тогда они не обращают внимания ни на количество заработанных денег, они не обращают внимания ни на погоду за окном. Они вместе идут, и как бы это не банально звучало, но я, прожив там 43 года, я действительно понимаю, что это большая удача найти своего человека. А вы верите, так бывает? Да. Конечно, бывает. То есть вы 4 раза находили своего человека, Нет. Получается так? Это и отчасти и реально. Но я хотел, я стремился. Через какой-то момент ты понимаешь, что здесь не так, тут не сюда, здесь вы смотрите немножко в разные стороны. И тогда дальше вы либо эту лодку клеите, каждый раз склеиваете эту чашку, но понимаешь, что смысла не будет. Дети вот вырастут. Вот последний мы развелись с женой, потому что я в какой-то момент понял, сейчас там 2 маленьких детей, они вырастут, а нам не о чем будет говорить. Тогда, может быть, честнее отпустить человека и дать возможность, потому что дети все равно остались со мной так или иначе. Они живут там у меня, и полностью я обеспечиваю их относительно там всего, там и частной школы, и репетиторы, все вместе. Но при этом, при всем, я человек не питает иллюзий относительно нашего времяпрепровождения в преклонном возрасте. Вопрос денег и дружбы. Очень часто ведь, когда кто-то из друзей, растут ребята вместе, да, один кто-то добился каких-то определенных успехов в жизни, пришел к успеху, как пишут в этих ваших интернетах, да, и тогда другие, оказывается, может быть, что они не такие уж друзья, они начинают пытаться использовать вот этого разбогатевшего, я не знаю, чуть-чуть поднявшегося над общим уровнем человека. Вы сталкивались с такими? Конечно, сталкивался, но зависть – это одно из самых чернейших вот этих вот качеств, которые может быть у человека. И она проявляется различным образом. Иногда человек пытается скрыть то, что он завидует, но в каких-то уголках глаз это все равно проскальзывает. Если ты, конечно, полный дурак и не видишь этого, это одно. Ты никогда ее не увидишь, пока тебе в глаза уже не скажешь, что он тебе за твоей спиной тебе же строит козни. А вы в долг даете деньги? Раз уж мы про деньги решила говорим. сейчас, что ли? Нет. Хочешь потерять друга, дай ему денег. Все-таки это работает. Это работает абсолютно. А вы обжигались? Много вам должны? Да, какие-то, должны суммы. Отдадут? Нет, я думаю, что нет. Я потерял так уже про связь не с одним человеком. Притом я не напоминаю об этом. Я не считаю, что... Я даю ровно столько, сколько я могу потерять. Если меня просят, там, родственники просят, друзья просят, там, коллеги, дай денег в долг, я понимаю, сколько мне не жалко. Там, я понимаю, что дети, там, еще что-то такое. У меня первостатейные мои траты – это дети. Младшие учатся, старшие там, заканчивают институт. Вот, и поэтому есть куда, собственно говоря, тратить. То есть, если я отдам отсюда, я там не додам сюда. Поэтому я даю ровно столько, сколько я могу отдать. А как вы считаете, деньги меняют человека? Нет. Деньги лишь утрируют те качества, которые были в человеке. Абсолютно. Если человек скотина,
И только деньги мешали ему проявить свое скотство. Он потом вдруг встал. Почему там деньги не испортили английскую королеву, которая подчеркнуто вежлива и с лордами, и с пэрами, и с служанками? Почему она не позволит себе не нахамить? Ну и весь истеблишмент, я так понимаю. Наши же нувориши, которые только-только немножко поднялись, сразу начинают вот это, вот это тут немножко. Притом при всем, что, наверное, в русской-то традиции, в русской истории дворянства подобного не было. Это всегда считалось плохим тоном себя вести так по отношению даже к прислуге. То есть это в первую очередь унижает твое человеческое достоинство. Ну, я где-то читала и согласна с этой мыслью, что вот эти богатые новоявленные русские, они, да, будут проявлять вот свое хабальство, заработанное где-нибудь в панельных районах, потому что они там воспитывались. Конечно. Но их отпрыски, они уже, как бы получив какую-то вот эту материальную базу, вполне возможно составят уже вот тот истеблишмент именно российский, потому Может что быть. у них будет другое воспитание. Они с будут чего у них учиться будет лучше в другое университетах. воспитание? Хотела спросить. Генетика, продажная Если детского империализма, я вот извините, показываю пожалуйста. своим детям, как, что каждой женщине нужно открывать дверь, что женщина не должна ничего в руках нести тяжелее дамской сумочки. И мой 7-летний ребенок это прекрасно знает. Ему не надо напоминать, если он видит, мать там идет с пакетом, он бежит, у нее хватает, сам бежит уже хватает, сам бежит, открывает дверь. Это он видит. А если я буду себя вести по-другому, он будет видеть другое. С чего он станет другим? Виктор, вы свои деньги когда первые заработали? Потому что я знаю, что вы шахтером. Поправьте Я, меня. да, шахтером вы были, Шахтером, экскурсоводом вы были. был, Кем да, еще? Какие воспитатель проекты? в детском социальном приюте. Издавал свою газету, работал на радио, на телевидении, ну, много где чего. Я был на заводе, работал, грузчиком работал. Пошел работать я, ну, так, что прям зарабатывать, и трудоустроился в 13 лет. Вот так. В 13 лет, это был первый летний сезон, когда я работал на уборке овощей недалеко, там, в каком-то совхозе. Мы заработали, мы ленились. Я был мальчиком хулиганистым, вот как раз этих панельных районов. Вот. И, конечно, вели себя отвратительно. Но, тем не менее, первые заработанные деньги я купил маме сережки. А почему вы вообще пошли зарабатывать в столь юном возрасте? Это была жизненная необходимость или это было какое-то желание, ну, я не знаю, утвердиться самому, заработать свое что-то? Жизненной необходимости не было никогда. Мои родители, хоть и из рабоче-крестьянского класса, но при этом, при всем, у меня было все, что должно было быть у советского ребенка. У меня была стенка, у меня стоял сборник Дюма, который на макулатуру, который кроме меня никто не открывал, потому что мама покупала, и они красивые корешки стоят. Ковер на стене, румынская мягкая мебель, хрусталь в шкафу, цветной телевизор. Все было абсолютно, все было хорошо, трехкомнатная квартира. Заработок стабильный, на который можно было рассчитывать. То есть люди знали прекрасно, что и кредитная система Советского Союза была совершенно другая. То есть это не процентных ставок не было. То есть ты брал в кредит и отдавал ровно столько, сколько ты зарабатывал. Поэтому там и практически не брали никогда. И поэтому жизненной необходимости в деньгах не было. То есть мне давали на мороженое, на хлеб, там, на кино, деньги всякие по 10 копеек. Как-то это было само собой разумеющееся, наверное, стремление. Стремление быть несколько независимым, стремление встать на ноги. Я с 6 лет был отправлен моими родителями в пионерский лагерь, там, где проводил все лето, все сезоны. У нас не было ни моря, ни деревни, ни дачи, а пионерский лагерь был. Мне просто надоело ездить в пионерский лагерь, я все знал. Ну, там 6 лет, я там все отряды прошел за эти 6 лет. Я говорю, пойду-ка я работать. Ребят, будет трудовой лагерь пионерский. Ну, как бы он назывался, детский трудовой лагерь, типа такого названия было. И там финансовая система. Там тоже мы работали по 2 часа, что ли, в день. Остальное время такой же лагерь. Но это уже были реальные деньги. А потом уже каждое лето, уже я там даже чуть раньше заканчивал школу, сдал какие-то экзамены уже в мае и по сентябрь. 4 месяца я работал и на автобазе работал, и на стройке работал, и грузчиком в магазине работал. Каждое лето где-то подрабатывал. А на что вам жалко потратить деньги? Жалко. Вот просто вы осознаете, что, ну, не знаю, там, какую-то вещь вы никогда не купите, вот у вас есть предел, например, там те же самые брюки, да, вот есть предел, но не буду я тратить. Перед тем, как я к этой мысли пришел, я действительно вдруг стал зарабатывать совершенно большие деньги. После того, как начали съемки, я до этого существовал в Екатеринбурге и спокойно жил, в принципе, не жаловался, у меня было полно работы. Я работал на радио, на телевидении, в 2 театрах, был арт-директором каких-то там брендовых марок, занимался всей ерундой, которой можно было заниматься, круглые сутки я крутился. И, в принципе, и тут вдруг раз
достаточно большие деньги на меня сваливаются, когда тебе за съемочный день выдают там, сколько ты получал за месяц. И тут меня понесло. Какие-то брендовые ботинки, штаны. То есть прошли это? Вот, но это был очень недолгий процесс, когда я вдруг понял, что это не доставляет мне удовольствия. А что доставляет? Доставляет удовольствие уютные вещи, например, мои. Вот эта кофта стоит 700 рублей. И мне где вы ее купили? Я ее купил в метро Cash and Carry. Это 10 евро, да? И мне в ней меньше комфортно. Абсолютно. Я не могу из нее вылезти. И я понял, что и вся жизнь она такая. Ты не должен, потому что рекламные слоганы, они же каждый раз тебя подпинывают. Иди покупай, иди покупай. Ты не так выглядишь. Новый тренд, совершенно другой. Это не те цвета. Я хожу в том, в чем мне комфортно. Кстати, она вам идет. Да. Давайте, вот я еще один вопрос задам. Мы просто его чуть-чуть поскользяще обсуждали. А вы сталкивались, когда окружающие обесценивают ваши какие-то достижения? Так думают, да ему повезло, да, конечно, что он там делает в телевизоре? Мне здесь немножко повезло в этом отношении. У меня так ко мне относится отец. Поэтому я сквозь этот троллинг прошел. Говорю, а что ты? Пошел, мордой поторговал, и все. И заработал денег. Я говорю, папа, ты не представляешь, я в шахте работал, я меньше уставал, чем на площадке. В шахте, потому что я знал, что от погружения до выхода есть 6 часов, и там, только условия, да, действительно тяжелый труд, там 300 метров под землей, штык, лопаты кидай, и потом через 6 часов ты выходишь, помылся, все, поехал домой спокойно. А здесь ты в 9 утра зашел на площадку, ни окон, ни дверей, ничего нету, и в 12 вышел. Я 6 лет жил, я не видел, как дети мои росли, как солнце, как весна менялась летом, как после лета приходила зима. Я говорю, да, конечно, что тебе там? Когда в день ты учишь под 60 страниц текста, и когда из дубля в дубль ты должен выдать ту же самую эмоцию. А тратить эмоции достаточно сложно. Работая в шахте, ты эмоции не тратишь. Ты тратишь физическую энергию. А работая в кадре, ты тратишь энергию психическую. А она сложнее восстанавливается. А в глубине души понимает, что это как бы, что он шутит? Или это он всерьез? Я не думаю, что он шутит. Он, я говорю, рабочий крестьянский человек. Он правда считает, что это тебе. При этом он любит, он смотрит и не относится к персонажу, которого он видит по телевизору, и ко мне одинаково. Да, пойдем посмотрим сейчас. Я говорю, папа, это же я. Да я знаю, давай. Да что ты устал, что ли? Давай, все посмотрим, давай. Вот у него какое-то вот такое раздвоение, я ничего не могу с этим делать, мне это нравится очень сильно, там, вот его 80 лет, я думаю, что уже он имеет право так относиться. Имеет полное право. Про актеров слышно такое, даже сами они иногда говорят, что в актерском цеху зависть есть друг к другу, и конкуренция очень сильная, поэтому, например, семьи, как говорится, лучше не создавать вот между актрисой и актером. Что вы скажете про своих коллег? Насколько часто вот вы действительно чувствуете, что вот зависть? Что многие думают, конечно, на его месте должен быть я, например, вот так. Конечно, вот, особенно когда вы вместе проходите какой-то кастинг. Вот у меня буквально недавно я занимаюсь яхтенным спортом и хожу, значит, в всякие регаты. И тут у меня прямо перед выходом буквально, я уже в марине стою, приходит там смс-ка, срочно сделай кастинг, мы хотим тебя там, на одну из главных ролей. Я не могу, я понимаю, что у меня интернета нету, выходить, все. Я говорю, ребят, 2-3 дня, сейчас мы дойдем там по островам до порта, там где-нибудь я буду, я все сделаю. Он говорит, ну давай быстрее. Мы доходим. Я нахожу интернет через 3 дня. Я говорю, я готов. Говорит, взяли другого человека. Потом моего знакомого, я его знаю очень хорошо. И ты понимаешь, что, что ты сам это упустил. Но ты радуешься все равно за него. А это сплошь и рядом. Если посмотреть, мы знаем какие-то старые советские замечательные фильмы, которые любим и помним, с тем или иным персонажем. А если посмотреть шорт-лист претендентов на какие-то, на того же, не знаю, Штирлица, на полковника Исаева, мы знаем, что только Тихонов мог играть. А были ли другие претенденты? Они были. И какой-нибудь, я не знаю, сейчас Стрижельчик не завидовал ли Тихонову, что Тихонова утвердили, а его не утвердили, например. Так и здесь. Ты приходишь, и это зависть. Я считаю, что это самое плохое чувство, черное чувство, которое в первую очередь сжирает тебя, твой потенциал. Ты не можешь уснуть, ты ночью грызешь ногти, тебя корежат, ты думаешь, собака, как же, я же должен быть. Зачем тебе это надо? Зачем тебе тратить нервные клетки? По-доброму, по-хорошему, пожелать удачи, это такое бывает и в моей жизни. Много ли вокруг вас таких людей? Я не знаю, я же не ковыряю их.
А себя ковыряете, извините, пожалуйста, вот так обнаруживаете у себя вот какой-то росток той самой погони, о которой мы тут долго говорили? Да, кто-то сказал, что погонь есть в каждом из нас, да? Да. Да, это вот, да, ангелы и демоны, и сидят все время на плечах. И иной раз демон предлагает более легкий вариант. Но потом, впоследствии, это все библейские истины, потом впоследствии тебе же будет хуже. Поэтому, конечно, все это есть. И ты понимаешь, что здесь, особенно если я цепляю вспоминаю какую-то историю, где я поступил не очень хорошо, там, эмоционально ли, или еще как-то, и мне начинает от этого как бы принять и простить себя хотелось бы. Но не всегда есть такая возможность. Ты проигрываешь эту историю вновь и вновь, и пытаешься найти, оправдать себя. Там, не знаю, я, условно говоря, несколько лет назад, притом двигаясь на автомобиле достаточно не быстро, прямо мне под колеса вылетел кот. Прям под колеса. Вылетел, я затормозил, и все уже. И я потом в больницу, но я уже не смог его спасти. И я до сих пор это не могу ни себе простить. Я понимаю, мог ли я по-другому сделать? Наверное, нет. Я не так уж и быстро ехал, 40 километров в час. Куда он летел по своим каким-то делам? Пулей из кустов вот так вот, прямо в колесо мне вошел. И это не дает мне покоя, не прощает меня никогда. Я думаю, что где-то я, наверное, и за это буду тоже отвечать. Но я знаю это. И вот это вот очень приятное чувство, конечно, хотелось бы от него избавиться. Про ангелов и демонов я вспомнила байку. Очень коротко расскажу, и она мне очень нравится, я ее очень люблю. Дело в том, что жил священник, который решил, что я буду вот жить праведно, подавать всем пример, всем помогать, вот как настоящий священник должен. И вместе с ним в этой деревушке горной жил водитель автобуса, единственного автобуса, который возил всех деревенских жителей в город там, за покупками очень важными. И выпивал, и за руль садился пьяным. И вот и тот праведно жил, священник праведно жил всю свою жизнь, умирает вместе с водителем один день, попадают, перед апостолом Петром стоят, и он говорит так: священника в ад, водителя в рай. Священник говорит: слушайте, я всю жизнь праведно прожил, я готовился к своим проповедям, я так старался, в чем проблема? Водитель тоже не недоумевает, потому что он понимал, что вот это вот дело как-то не должно его отправить в рай. И объяснили все очень просто, потому что когда священник готовил свои проповеди, он был настолько скучный, что все люди, которые сидели там часами, думали о греховном, заглядывали в декольте своим соседкам, то есть им вообще это неинтересно все было. Но когда они садились в автобус с пьяным водителем, они что начинали делать? Они молились. И поэтому суммарно польза от водителя была гораздо больше. И вот здесь вот наши демоны и ангелы, это такой очень спорный момент, на самом деле. Человек, когда сможет их уравнять, потому что все равно один не сможет превзойти другого. Только вот когда мы свои страсти уравняем, когда мы поймем и ответим себе на вопросы, чего мы хотим, тогда мы можем считать себя счастливыми людьми. А закончите фразу: деньги любят Все. Ну что, ребят, давайте теперь все-таки на этой оптимистичной ноте отпустим нашего гостя. Спасибо огромное. Виктор Логинов у нас был сегодня в гостях, российский актер. И до новых встреч, дорогие телезрители. До встречи в следующий понедельник. Спасибо. Ba-ba-da-ba-dum,